О, вот это опасный чувачок. Я предлагаю тебе сделать вот так. Ну давай. Вау, ребята, смотрите. Плутоний мы получили, представляешь? Hi, people! Ну или привет, ребятишки! Привет, и с вами Дымчик и Настена. И мы сегодня, ребята, угадайте, что будем делать? Выжимать зомби. Выжимать? Мочить. Мочить. И выжимать зомби. И замачивать, да, мочить, замачивать Вперед, и Дымчик. выжимать. Не тормози. Смотрите, наш ресторан, да? Crash out, что там сквизит. Крутой ресторанчик, уже смотрите. Уровень 26. Нифига, ребята, у нас появился новый зомби красненький. Смотрите. Мы делаем из него креветки будем сейчас. Давай, Обалдеть. Вот смотри, у нас сколько уже. Давай, выжимаем кого-нибудь, загружаем. Таких. Загружаем. Давай, апельсинчик. Вот нам задание дано как раз. Мы пока отожмем апельсиновый сок. Ну, а в это время мы будем ловить зомби. Да-да. Так, что это? Есть у нас задание. Сделай несколько мастерских заходов и лови всех зомби, чтобы пройти испытание. Ну что, принимаем? Да. Пробуем. Вызов. Ладно, У нас на поехали. время. Хитрющие. О, смотри, у нас появилась подушка безопасности. Пум. Зеленая, видишь? Мы как елочка теперь. Ну давай. Бам-бам-бам. Вперед. Мы елочка. Мы елочки. Где зомби? Кидаем Где мозги. зомби? Я не вижу, где зомби. О, опасен. Но я его что-то сразу застрелил, да? Ну ты осторожней будь. Мы даже не увидели. А тут доска, осторожнее. О, Улетел куда-то. Скорее, сейчас хватай. Надо же всех зомби переловить. Скорее, стучи. Ой, сам последний момент, Дымчик, ты опасненько. На последних километрах пути мы поймали его. Он уже думал, походу, все, я спасся. А ты куда убегаешь? Вот, сюда кидай мозги. А я в шоке, видишь, мы уже сильно давно не ловили зомби. Кстати, да, реально расслабились. Ох, смотри, что у нас Да, там, у нас видела? кидают всякие штуки, чтобы Динамит. мы там взорвались. Это был динамит, ты представляешь? Так, что, куда? Вот здесь. Смотри, давай мы сделаем вот так. Подставим здесь ловушку. Точно. Да, Это и какой умник. здесь расположим мозги. Убежим, если что, мы не успеем. Так, если что, вот он туда побежит и должен попасться в ловушку, да? Я поняла, да. Хитрый И ход. всё. Смотри. Он бежит, сейчас говорит. Оп! Ха-ха. Круто, ребята, да? Да, конечно, здорово. Смотри, вот вместе с ловушкой затолкали в наш автомобиль летающий. Так, ну что, продолжаем. Продолжаем охоту. Когда их, ребятки, ловишь, они вообще такие наглецы, кидаются в нас всякими камнями, динамитами, стучат какими-то штуками на нас, да, в общем, я не знаю, что они еще с нами делали. Ой, ну что ты жалуешься, что жизнь не то, это не так тяжело, Ой, и так Дымчик, как всегда, в сложно. своем Репертуары. да. Ладно, ловим. Все, меньше слов, больше дела. О, ничего себе. Бронированный. Да, Зомбак бронированный. Один удар остался ему. давай скорее, догоняй его. Бам! тебя, На ты лету, смотри его. На лету его мусорный бачок разорился, и мы его поймали. Мусорный бачок, Да. консервная банка. Мне кажется, он в мусорном бачке был. О, меня где пеликан. Нам надо захватить пеликана. Он злой пеликан. Да-да. Ничего себе, монетки зато заработали. Какой-то Конечно. корабль заброшенный. Так, Так, куда будем их ну гнать? давай вот здесь. Вот здесь. Я предлагаю тебе сделать по-хитрому вот так.
А они побегут за ним? Ой, мы не можем забраться, смотри. Пробуксовка. Давай, малыш. Ох. Они же все выскочили. О, меня зацепился. Представляете, гарпун зацепился. Ничего себе. Ты сейчас его проворонишь. О, нет. О, черт, ребята. Черт подери. Да я бы, да сама бы была за рулем, да я бы быстренько всех поймала. Но ты понимаешь, что из-за чего это произошло? Понимаю. Из-за того, что я зацепился гарпуном об что-то. Давай, точно, давай вылазить прям вот. Бэу. Сразу их хватай. Сразу хэдшот, да? Стой. Вот так вам делать Да, надо, по голове их сразу глушить. А то они, посмотри, какие наглецы. Ну, здесь вообще опасно, представляешь, он сразу же будет вылазить и все. Бедный не может забраться наш человек. Давай, бочку его разбивай. Да, на лету. Ура! Ты представляешь, да? Да, я рада. Всего одного упустили, блин, ну ничего. Да почти все. Ну что, Еще раз попробуем. попытка номер сколько? Несколько. Номер несколько. Да. Ну давай еще раз Так. попробуем. Деликатесик бросаем. Вот эту птицу надо убить. О, мы пока убивали, смотрите, кто... Ух Ты ты! на птицу отвлекся. Он что, я в него не попал, что ли? Он что? Нет. Смотри, он летающий, что ли? Обалдеть, ребята! Вот это Ну, ты чудеса. даешь, вот тебе и пеликан. Вот тебе и пеликан. Опять в этом виноваты пеликаны. Там еще один, что ли, бежит? Конечно. Преграждай ему путь. Опять растеряли. Двоих Представляете, пропустила, ребята, растеряли всех зомби. Ну как так? Мне кажется, во всем виноваты именно пеликаны. А я думала, я опять... О, он тебя оглушил. Ну это вообще... Ты не дай третьему убежать. Это вообще эпик фейл будет. Ребята, будет эпик фейл. А тот-то у нас, смотрите, смотался, наверное. А там еще один был, да, Да, вылазил? он- Вот он стоит, ждет. Он ждет нас. Какой примерный. Ты подожди, не торопись. Все, смотался. Ребята, вообще какой-то у нас неудачный забег. Ну, давайте еще Да раз пробуем. ладно, мы показываем на самом деле, ребята, вам так, как делать не надо, да? Нас На самом деле мы показываем, по крайней мере, реальную игру. Потому что... реальную игру. Ну да. Потому что они вообще все такие наглые, я точно уверен, у всех такое бывает. Да? Такие ошибочки случаются у каждого. Давай еще раз. Мы не исключение. Да, конечно, ребята, если бы я была сейчас с планшетом в руках, то я бы победила. Потому что дымчик, он не дает играть. Он сам играет тут и... Я мастер. Вот он мастер показывает. Я не понял, ребята, это что такое сейчас вы слышите, а? Мы в одной команде или нет? Ну, я тебя, да, Слышишь, подбадриваю. подбадриваешь Если ты бы меня? я еще тебя не подбадрила, ты бы вообще ни одного зомби не Ну, поймал. вообще так нечестно, мне кажется, когда ты вот сидишь и под руку говоришь, что ничего не получается, Вот ничего не молодец, ты что, крабика получается. лови. Ну, вот как, видишь, он тут. Бам, крабику по голове. Так, вот здесь тоже, видишь? Вот так вот монетки собираем, бабосики. Во-во-во, сразу двоих, что ли? Давай! Ура! Вот видишь, какой ты мастер. Ты можешь живить, когда хочешь. Да, смотри-ка. Давай, там мозги. А что интересно, мы мозги раскидываем? Человеческие? Человеческие мозги? Где мы их берем? Не знаю, где мы их берем. Ребят, как вы думаете, где мы берем мозги? О, мы нашли болт. Остался апельсиновый зомбак. Баба!
Он взорвал нас, но мы все равно его порвали. И нам остался один хороший забег, и мы выполним задание. План, да. Спущенный план. Что, попробуем? Да, конечно. Продолжаем охоту. Ну что, ребята, нам нужно выполнить всего еще один удачный, один мастерский заход. Ты слышишь? Шум моря. Шум моря, чайки. Понятно. Да, и летающий робот с зомбаком бегает. Да, не говори. Сейчас мы пойдем очистим пляж. Это очень сложно будет. Ты не думаешь, что нужно там расставить ловушки, там, где 4 подряд зомби? А ловушек у нас уже нет. То есть своими силами? Да. Поэтому как-то так. Вот это мне вообще не нравится, товарищ. Потому что они прикрываются своим серфингом металлическим. По голове, давай. О, замечательно. Так, куда, влево или вправо будем гнать? Наверное, влево. Вот сюда погоним их, да? Не знаю. О, вот это опасный чувачок. Я предлагаю тебе сделать вот так. Ну, давай. Вау, ребята, смотрите. Плутоний мы получили, представляешь? За вот это зомбиского, плутонического зомби. Тяжелый такой. Он не тяжелый, он весь был радиоактивный. Эй, чувак. Что? Надо еще один мозг бросить, он далеко. Он его не видит. Он без мозгов не хочет уходить? Нет, конечно. О, деревяшка. Деревяшка что, прострелим? Да, конечно, попробуем. Ну, давай. О, скорее. Догоняй. Да, ребята, удар прямо в воздух. Удача на нашей стороне. Бежим. Бежим. Вот здесь опасненько. Здесь, мне кажется, нам нужно сеть лучше использовать, нет? Ну, давай сеть. Погоним их в левую сторону. О, скорее, давай, догоняй его. Так, меняем на гарпун. Стукни его. Нет, что ли? Нет, или да? конечно. Ну как так-то, ребята, как так? Один нам оставался, один. Я же тебе говорил, сеть надо брать, сеть. А ты нет. Я тебе не говорила. Говорила. Брать. Еще одну попытку. Давай. Ну что, ребятишки, вперед! Вперед, ребята, еще одна попытка на мастерские заходы. И если мы сейчас выполняем задание, ставьте лайки нам. Да, начнем отсюда, далеко не побежим. Начнем отсюда, далеко Да, не вот побежим. сюда бросим и влево уйдем, туда вперед, у них как раз таки будет много места еще А бежать. если они упадут в пропасть? Как они упадут в пропасть? Ну, бывает, что они падают Давай в голову пропасть. покажет, и ты стреляй. Бывает, что они падают в пропасть, понимаешь? Да. Да, это же зомби. Вот. Стукни его. Вот так, да? Второго сейчас так же голову покажет, стукни. Бу, промазал. Давай, еще раз, Он готовься. спрятался. О, Всё. вот этот вообще, смотри, Усиленный. усиленный. Вот-вот. Видишь, как бывает? Упал, прямо он А мы упал. не сможем спуститься за ним? Мы можем, побежали. Пу! Кто-то нас оттуда, он нас выкидывает оттуда, Да? походу, да? Зомби, там, видишь, мы на нем прыгаем, он нас выкидывает. Да. Жесть. Ребята, тут как так-то вообще получалось? Взял и свалился зомби. Это вообще специально. Да, конечно. Крабы тут все, я разозлился. Сейчас всех с первого удара прямо буду сносить. Вот так вот тебе. И вот так тебе всем. Всем покажу. Всем покажу, ребята. Вот у нас появился этот. Давайте, ребята, еще один разок. Еще один разок, и мы должны сделать это. Мы должны выполнить мастерские заходы. Крабик.
И если у нас получится, ставьте лайки. Да? Да, лови краба. Краба лови, начнем мы, пожалуй. Ничего себе, тут как их много. Ты их вообще целая тьма, ты видишь? Да, вижу. Ты видишь, что их очень много. Ну, давай, кидай. Что будем делать? Начнем с этих двух непростых зомби. О, нет, о. Скорее беги. Так, одного поймали. Второго, скорее, догоняем. Главное, чтобы он не упал, ребята. Давай. Этот умный зомби перепрыгнул. Так. Фу. Ты меня чуть с ума не свел. 2 из 2 мы поймали. Да, остался вот здесь один. Так, вот здесь один. А нам надо туда, говоришь, чтобы он туда бежал, да? Лучше пускай он Вдруг он бежит будет направо. глупенький. Вот так Вот сразу так мы его. его, да. Сразу мы его поймаем. А вот на этих зомби мы поставим одну ловушечку, наверное, да? Да, да, конечно. Одну ловушечку никак. поставим. Ведь нам надо поймать все 100%, да? И у нас есть еще одна сеть. Ну, На давай всякий попробуем. случай. На всякий случай у нас есть одна сеть. Давай, двоих. О, ребята, мы это сделали, да. Смотрите, сеткой двоих и одного в ловушку. Здорово. Это мастерский ход, да? Да, а еще вот этот вот палочка светящаяся. А еще палочка светящаяся, да. Ну что, ребята, мы обещали, мы сделали. Да, здорово. Да, Вернемся в кафе. Теперь, ребята, мы должны получить награду. Посмотрим, что нам дадут. Испытание дня. Ну что, крути барабан, Настена. Я вот этот рычаг Да, беру. дергай. Бум-бум-бум. Вау, вот и наш приз. Круто. Вот 250 монеток и 2 плутония. плутоний. Да, и 2 плутония, ребята. Вот такие сегодня мастерские забеги с Дымчикой и Настеной. Денчик, ты молодец. Я знаю. Ну все, ребят, всем пока. Ставьте лайки и пишите комментарии. Будем ждать. Всем пока.